Всем здорово, ребят! Сегодня мы будем набирать 20 миллионов очков. То есть, ребята, мы должны обойти сейчас вот эту Елену. Мы должны ее обойти. Давайте опять не будем тянуть. Начнем. Takes time and pain, I don't even want to. So I'm getting high all week without you. Popping pills, thinking about you. Running away from you takes time and pain, I don't even want to. So I'm getting high all week without you. Popping pills, thinking about you. I wish I did have a heart to love you. I wish I did have a heart to love you. I wish I didn't play a part to break you. I wish I didn't play a part to break you. I wish I didn't do a lot of the shit I do. The shit I do. And I wish you didn't too. Running away from you takes time and pain, I don't even want to. So I'm getting high all week without you. Popping pills, thinking about you. I wish I did have a heart to love you. I wish I did have a heart to
Sometimes life gets fucked up. That's why we get fucked up. I can still feel your touch. I still do those same drugs. Sometimes life gets fucked up. That's why we get fucked up. I can still feel your touch. I still do those same drugs that we used to do. I was used to you. What have you been through? She asked me. Every fun kind of abuse. If you love me too, you would give me you. Lock me in your room. Don't tell me the truth. Everything you said stays inside my head. All the shit you said, all the blood I bled. Sometimes life gets fucked up. That's why we get fucked up. I can still feel your touch. I still do those same drugs. Sometimes life gets fucked up. That's why we get fucked up. I can still feel your touch. I still do those same drugs. Styrofoam right now. I wanna die alone right now. I sit alone and blow right now. I hate everybody in my hometown. I wanna burn my whole high school into the ground. I hate everybody in my hometown. Tell the rich kids to look at me now. I don't wanna cry alone right now. Kissing on styrofoam right now. I don't wanna die alone right now. I sit alone and blow right now. When I fly back to my hometown, I feel like everybody hate me in my hometown. I hate everybody in my hometown. Tell the rich kids to look at me now. I don't wanna cry alone right now. Kissing on styrofoam right now. I don't wanna die alone right now. I just did a line of blow right now. When I fly back to my hometown, I feel like everybody hate me in my hometown. I hate everybody in my hometown. Tell the rich kids to look at me now.
for me. She feels the tension. It's just the two of us. It's just the two of us tonight. Burn me down till I'm nothing but memories. I get it, girl. I get it, girl. Burn me down till I'm nothing but memories. I get it, girl. I'm not the one. Bother me, tell me awful things. You know I love it when you do that. Helps me get through this without you. Bother me, tell me awful things. You know I love it when you move that on me. Love it when you do that on me. No, you turn your back on me. Let your teardrops fall on me. Speeding away, the city in the rear view. Heart racing whenever I'm near you. Dark boy jumping on stage. Carry me away, carry me away. Burn me down till there's nothing left. I would scream your name with my last breath. Take off your favorite dress. Lay your head on my chest. Diamonds, rubies, and gems. You can have all of them. Bother me, tell me awful things. You know I love it when you do that. Helps me get through this without you. Bother me, tell me awful things. You know I love it when you move that on me. Love it when you do that on me. Давно мечтаешь написать книгу, организовать выставку, накопить на новый фотоаппарат? Сумму и поделись на личной странице или в сообществе. Смотри подробную инструкцию в паблике ВКонтакте с авторами в разделе «Ссылки». Spoken words are meant to last, but the picture faded fast. The words I love you meant so much. Now I'm leaving your lips and I touch. I'll cry for another eyesore head. Think about our first kiss by the tree, and how it meant so much to nobody knows the me that you do. Gonna take some getting through to you, but all that shit I put you through ain't right. And I know that I'm barely ever home, but I think of you on the road.
chance at a night like this. You could hold my hand in the back of the whip. I saw the plug at the club, came back with a break. One more chance, baby, give me a kiss. You got one more chance at a night like this. You could hold my hand in the back of the whip. I saw the plug at the club, came back with a break. And that's real shit. Keep it real, bitch. I'm a goth boy, kinda like my whole clique. You a bad one, we should have fun. Let's fuck in an all-black Benz truck. 6 racks on, 6 packs gone. I'm a bad boy, we ain't gonna last long. I can make you, I can break you. Baby, think of all the places I can take you. What's your age, boo? I'ma just still, I'ma die young, I'ma get killed. What's your age, boo? I'ma just still, I'ma die young, baby, I'ma get killed. One more chance, baby, give me a kiss. You got one more chance at a night like this. You could hold my hand in the back of the whip. I saw the plug at the club, came back with a break. One more chance, baby, give me a kiss. You got one more chance at a night like this. You could hold my hand in the back of the whip. I saw the plug at the club, came back with a break. I gotta go right now, that's all. Nothing to it, don't expect no call. Y'all been plotting on me, praying I fall. I've been working, I've been giving my all. I gotta go right now, that's all. Nothing to it, don't expect no call. Y'all been plotting on me, praying I fall. I've been working, I've been giving my all. Итак, ребят, у меня уже 13 миллионов. Мне осталось совсем чуть-чуть до 20-ки. Блин. Что-то музыка, ребят, не работает. Я в ВК не буду сходить, потому что один раз у меня был фейл. И у меня просто игра этот... Как вы сказать там? Игра просто вылетела, когда я зашел в ВК. То есть я зашел в менюшку автоматически. То есть не на паузе был. Поэтому, ребят,
я и лоханулся. Чё музыки нет? У меня вопрос есть. Почему музыки нет-то? Интер нормально вроде. Да этой девки еще трейлером хреначить. Оу, хорошо, джетпак взял. Музыка, алло. Чё ты не играешь? Я не знаю, что еще сказать. Блин, твою мать! Опять хотите? Фокус покажу. Вот сейчас было много там ключиков, да? Вот сейчас я специально всру и вам покажу одну вещь. Опа-на! Один ключик. Ребят, в следующем выпуске я, наверное, буду проходить Лимбо. То есть от начала до конца в одном видео. Буду проходить. О. И в майне буду играть. На серваке одном. Буду пытаться взламывать один ак. Ну или найти уже взломанный ак. Ну, короче, опять будет весело. Ах, да, в этом видео будет 0 монтажа. То есть монтажа вообще не будет. Я вставил музыку, но, блин, там монтаж пойдет использовать. Потому что эта гребаная музыка из ВК не работает! Поэтому придется разговаривать, чтобы вы не спали. Чтобы вы не заснули, пока смотрели мое видео. Я буду говорить. О чем? Твою мать! Нет, нет, нет! Блин! Огнетушитель. Молодец. Молотком. Молотком и морду отхренач. Ведро. Я чё? Стоп, что? Он из жизни спас, а она его пнула рукой. Вообще офигенно. Добрая женщина. Алло, музыка-то где? Пипец, короче, моей музыки пришел. Нету, короче. А заново я ее включать не хочу, потому что это... Я выйду просто из игры. Ребята, еще хотел сказать. Обязательно, ребят, подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки, если вам, конечно, понравилось видео. А подписываться всем. И мне насрать Блин, да! Подписываться всем, говорю. И, да, еще заходить на мою страницу ВК. Что еще хотел сказать-то? Ай-яй-яй. Если хотите видео с моим лицом, давайте наберем 20 лайков, и я покажу свое лицо. Но пока мы играем. Ах да, еще заходить на сайт Энвути. Там, ребята, есть раздача, в которой можете получить от 1 рубля до 100 рублей каждый день. Энвути лучший сайт.
Ах да, еще в конце видео я буду... Твою мать! Еще в конце видео я попытаюсь поиграть на инвуте. Попытаюсь. Ребят, интересно, возможно ли взять джетпак и одновременно нажать на эти метеориты? Возможно ли так сделать? Что-то это будет интересно. Еще один джетпак. Вот мне везет-то. О, еще 2 миллиона до одной девки. А, это, наверное, последняя этот. Девка. Последняя, про которую я говорил. Это Елена, по-моему, вот она. Ребят, давайте лучше не до 20. Давайте лучше до 30. Ладно, до 23. Ящик, блин. До 23 миллионов будем играть. Ок. Ах да, ребята, еще пишите комменты. Ой. Ребят, я вышел в прямой эфир, но, блин, я не знаю. У меня телефон не этот. Не этот. Ну, не этот. Не. Нет. Нет. Все. No. Да, твою мать. Ребят, мы уже почти до той девки дошли. Елены. Мы почти до нее дошли. Да-да. Ребят, и не надо писать, ребята, в комментах то, что типа, о, лох, со взломкой играешь, лошара и так далее. Не надо, пожалуйста, так писать. А то я разозлюсь. Я пошутил. Просто мне обидно будет. Очень обидно. Очень. Да. Ребят, умоляю, поставьте лайк за мое старание. Я гробаных полчаса просто проиграл. Гробаных полчаса. Как же мне скучно, ребят. Мне очень скучно. Что? Офигеть! Ребят, оказывается, это Елена не последняя. До этого чувака еще 8 лямов пахать. Давайте, ребят, до 30 лямов дойдем и все. Не до 30. Короче, обгоним всех. Потом закончим. А, твою мать. Чё-то как скучно становится. Очень. Я просто буду тратить эти метеориты. У него 80 лямов пахать, охренеть.
Ну, 100, у него, наверное, 100%. 100 там, сколько-то. Пойди. 110 лямов у него. Офигеть! Офигеть, просто 110 лямов набрать. Это как возможно? Так. Фактически, это уйдет время на это. Блин. Это получается... Я потратил 32 минуты на 21 лям. Так. Ну, короче, сами посчитайте, мне лень считать. Я не Юлий Цезарь, чтобы одновременно считать, играть и не попадать в препятствия. Ну, короче, ребят, дайте до 23 ляма наберем и можем заканчивать уже с этим. Уи. Твою мать! О, да. Я взял джетпак. Как медленно движется. Бум. Бум. Ай, блин. Скучно уже становится. Оу. Все. И, ребята, на вот этой вот замечательной ноте можно закончить видео. Ну, закончить видео про Сэппи Серф. Так, включу звук. А, да, у меня же он отключен. Так. Да блин. Они задолбали уже. Да блин. Меня бесит, когда я, допустим, много пробегаю, там 10 лямов. Допустим, пробегаю. Играю 10 лямов очков. И мне кажется, когда я заканчиваю, мне кажется, что эти ящики бесконечные. Все, аллилуйя. Так, на каком месте? Ми 23. 23 ляма. Еляна 19. Офигенно. Некоторых вообще там мало. Так, ребята, теперь идем в Chrome. Так. Ну вот, ребята.
Вот сайт Nvooti. Сейчас мы в раздаче получим какой-нибудь призик. Приз, я имел в виду. Так, лодки. Лодка, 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 моя лодка. Да, лодка, лодка. Все. Вроде бы. И лодка. Твою мать, еще 4 часа ждать. Ну ладно, ребят. Короче, вы все поняли. Захотите обязательно на Nvooti. Смотрите в ютубе видео про Nvooti, про тактики и так далее. Допустим, вот так вот, вот так вот, вот так не получится, потому что это сложно очень. Так. То есть в Nvooti еще надо опыт иметь, которого у некоторых нет. Но, ребята, лучше не играть на большие суммы. Там, допустим, 200, 300, 500, 2000 рублей. Лучше не играть на них. Потому что вы можете их просрать. Ну, если у вас там, допустим, на бальке 2000, вот, допустим, можете играть на 100. На 100 вполне сойдет. Ну, ребята, короче, вы поняли. Ну, на вот этой вот прекрасной ноте можно закончить наше видео. Обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки за мои старания. И можете написать, ребята, в комментариях, в чем мне играть. Ну, пока. Увидимся, ребята, в другом видео. Всем удачи, всем пока!